Всем привет, это Авторемонт 81. Приехал Chevrolet Aveo 1.5 с проблемой. При холодном запуске сильно тарабанят гидрокомпенсаторы. Вот так вот. Уже так немного я подскрыл крышку, короче. Когда открыл крышку, было много эмульсий. Узнал предыдущую историю. Было пробито ГБЦ. Крышка вложительного бачка не стравливала по ходу воздух. Взорвался радиатор. Вот так вот новый радиатор стоит. На другого застава поменяли ремень и поменяли помпу новую. Ну, короче, полностью комплект полностью поменяли. Поменяю гидрокомпенсаторы. В принципе, машинка будет готова. Но еще есть вот такая штука, как по бамперу заднему. Задний бампер девушка сдавала назад. Не заметила деревину торчащая на дачном кооперативе. Ну и короче, вот такой вот результат. Сейчас буду смотреть, либо его восстановить, если цена будет дорогая бампера, а если не дорогой, то куплю бэушный, просто в цвет, наверное, больше всего. И еще надо будет сделать по музыке, задние динамики, они не работают, и на левой двери тоже динамик не работает. На ямку наезжаешь, он бывает отключается. Короче, как-то так. И было очень много эмульсий под крышкой клапанов, вот прям очень много, аж каша вот сапуна, когда шлангу снимаешь, вот тут стоит шланга с крышки клапанов, который выходит на дроссельную засовку через эту головку. Тут было очень много, прям вот очень много, прям как кефир какой-то. Я его забрал, в горячей воде промыл, у меня сохнет все это, поэтому позже покажу, как она вымылась, это все. Когда так, если будет время, покажу, как снимать каждое, не разбирая головку, то есть не откручивая вот эти болты. Не снимая ГРМ. Надавливать можно рокера, и в принципе оно все выходит. Поменять гидрокомпенсатором будет спокойно. Всем спасибо, всем удачи и хорошего вечера. Или дня, или вечера, кто как будет смотреть.